Існо. Дивись, десятка мічей зпадають. Ось п'ятірка мечів, вже злів, 4. Тобто на Житомирщині можуть також бути наступи. Це мінімальні, це, це типу як ДРГ. Дивись, а в нас Житомирщина ж не дуже по ДРГшникам, так? Да? Mm. Е, я можу одразу сказати, о том, що Чернігівщина, Сумщина і Житомирщина додасться до цього. Там ДРГники також лазити будуть. Ваш каже, же десятка мочів, тобто карти натікають на все, що там будуть усі також сутички ДРГ. Вони будуть якось залазити туди. Через Білорусі, так розумію. Все одно, я ж кажу, не можна Житомирську область викидати. Ніяк взагалі. Того, що ці які були, це ж не просто так. Ту в вухо сказали тут, як в Бучі мені. Ну, тупо вухо мені сказали. Що шепітом, знаєш, не може так просто. Це, бути. це Житомирська область. И дорога разрыта вот вся. Обязательно Житомирскую область во внимание нужно брать. Вот когда наши военные там укрепляют там Сумщину, Черниевщину, Житомирщину откидывать нельзя ни в коем случае. Так, секундочку, Сумщина. Скажите, пожалуйста. Ну, сейчас, сейчас, опять десятку мечей еще. Ну смотри, это что я говорю, уже? шестерка вот мечей падает, король мечей. То есть пока мы думаем про Сумщину, про Черниевщину, они себя под шумок по Житомирщине могут пойти. Ну, я не про полноценный наступ сейчас прям, чтобы, знаешь, уже нет. Но все равно, вот, РГшники. И тут десятка мечей падает. И десятка мечей падает всегда, когда люди погибнуть могут. Как было с прокордонной на Сумщине, на Черниевщине, помнишь? Заходили, вбывали и шли себе, все. Тут карта шута, видишь, падает. То есть, типа, будет Италя... а ну, зашли и вышли. Да, вот такой вот поход. Зашли и вышли. Типа как вот, шутка. Но люди погибнут, могут. Десятка мечей падает. Очень аккуратно это направление. Не знаю, почему до сих пор про него никто не думает. Ещё. Так, покажите, пожалуйста, сумщину. дальше наступ. что там? А -а -а, стараются укреплять. Молодцы. Что это? По сумщине будут ракеты лететь, смотри. Карта смерти, баллистика будет. Сумма или Сумская область? сам факт, что баллистика будет лететь сто процентов. Куда? Какое-то место, причем десятка пентаклей падает, там где люди есть, ну много людей. Что? Это? возле какого-то моста. Слушай, это либо какое-то... Это какое-то учреждение типа универа. Академии. Здесь карта вот мага падает здесь от капитанта. будет лететь. Знаешь, вот, что-то очень, что-то очень похоже как было тоже в Чернигове, когда прилетел по, по, театру. По, театру, по театру, да, но это не театр, это что-то типа связано с универом. Здесь просто карта мага падает и, такое. и Знаешь, двойка кубков падает и ну, секундочку, подожди сейчас. Секундочку, секундочку. то можно. Это общежитие. Универа или академия? Общежитие. Я поняла, к чему это падает здесь теперь. Я думаю, это, блин, жилой дом или это универ? Что это такое? Не это общежитие, это общага. Все понятно теперь. У меня такое чувство, что это связано как-то либо это гуманитарии, либо что-то типа тускубка выпал. Это эмоция. Это гуманитарий или актеры, или что-то вот такое. Это сумщина или суммы вот. Что там у них есть? Пускай аккуратно. Баллистика. Смотрите, баллистика будет лететь. Здесь по югу какая-то. Все, смотри, карта Луны падает, да, и карта звезды. Опять-таки, это либо вышка, телевышка, либо связано с электро... Ну, карта звезды. Карту звезды я всегда связываю с телевидением. То есть, вот, телевидение. Что-то типа, какая-то вышка должна быть. Вот, и на это пивдень, Которая дает телебачение, КДЕО, по Полистика будет я тебе сразу говорю. Почему-то мне к Николаеву идет. Вот опять вот по Николаеву. Я не знаю, вот Николаеву идет. Пока мы города не смотрели, но вот Николаев и все. Про Николаев все в последнее время думать начала опять. Хотя Николаев какой-то период времени вообще про него. Извините, забыла. Ну, знаешь, вот почему так? Не потому, что, как бы, я забыла про город, да, что он есть, а просто потому, что он не фонит. То есть все было хорошо. Потом как-то так непонятно стало, по нему ударили. Потом все как-то тихо, спокойно опять, сейчас опять начинается. Вот, как это было с Чернигом когда-то, помнишь? что очень начало прямо это и баллистика. Прям. вот то же самое здесь вот какая-то такая ситуация резкая очень быстро херакс и все вот тут как здесь вот как там было. Давайте, то, кто будет какие-то наступы, сразу показываю линию нуля, да, карта шутает у нас линия нуля Смотри, карта суда и карта мага. То есть карта суда, она никогда не падает просто так. Это очень судьбоносная карта. То есть, образно говоря, если в отношениях карта суда падает, знайте, что ваша половинка для вас судьбоносная. Это не просто какой-то мимо проходящий. То же самое здесь. То есть, вот, видишь, страшный суд и карта мага. Я так понимаю, что у них, у россиян, да, этот месяц, он будет какой-то... Не решающий, неправильно, с, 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 при, с принятием многих решений, потому что карта мага ⁇ это стратегия. И в чем заключается принятие решений? Это борьба. Семерка жезлов. То есть, опять-таки, это про наступление, это про борьбу про вот эти все наши заворуски. Там на линии фронта. Тут карта нуля падает. Вообще первая, да, что выпало сейчас. И смотри... Тузкубков, то есть это херсонское направление, я сразу говорю. Еще будет какая-то что-то в августе с херсонским направлением. А ну, откройте, пожалуйста, мне этот тускуп. Я не спрашивала сейчас: тузкубков у нас не водосховище, потому что я не спрашивала про это, хотя это знают, да, откроем тускупков, да? Давай. Что я уже не знаю. Может, карты просто, знаешь, видят вот, опять-таки водосховище. Блин, не знаю, водолазы поплыли по воде, по Днепру, да? взрывчатку, это уже наступление. Ну, еще поплыли, движение ж есть. Это ну, то есть нужно, что, давай сейчас посмотрим, что это такое, подожди. Откройте эту скобку. Это Не -не. Это все, что это за территория? Не-не, со все же таки я вважаю, территория Харсонщины. На две части на разделы, на бачишь, показывают две камочи впады. Это территория Харсонщины. И карта повышенного, бачишь, падает. То есть э, для них эта территория там где они зависли, они ничего не могут сделать, они очень сильно жалеют, что они туда вышли. Вот, смотри, у нас хит всегда падает пятерка мечей, потому что пятерка мечей это у нас территория, которая при ну, при кордоне, которая к России близко типа находится, вот, видишь? Вот она. То, что тебе говорила, что там ну, не, не прогресс, там не выпала пятерка мечей, это не та территория, она карта карта выпала. Ну, когда мы про еще вначале говорили, так там не так была такая, и не знаю, надо, надо просто по картам посмотреть, что за ГЭС, что-то такое вообще. Я поищу. Сейчас, секундочку, туда не Ну, смотри, здесь показывают по картам, что они будут кошмарить области прикордонные, именно области, да, вот пятерка мечей, это падает области и так далее. Мне здесь не нравится у них в... на сходе не подобаются мосты, которые возле воды. Вот и опять здесь, смотри, на сходе опять-таки с этой водой связано все. Я переживаю за Днепрогресс сейчас все равно. Вот я просто только что раскрыла, вижу эту воду, у меня сразу картинка, как они били под Днепрогресс. Помнишь, они же били по нем, да, уже? Били. Так, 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 там... Дуже серйозних зазнала. Так, так, я пам'ятаю, пам'ятаю. Опять що це такое з мені подобається, що по суті везде, знаєш, показує, там показує вишку, там показує воду. Дивись, для мене це Херсонщина, для мене це Запоріжжя, того Запорізька область, чого, що ми це вже дивилися, я це дивилася вже. І карти показують не те саме. Що там також є якийсь план, типу, я так розумію, з Бордянського, того, що з моря показує Наступ у Запорізької області. Я розумію, що там дати можуть трішки змінюватися, розтягуватися, да? але все одно мені, якщо показує одне і те саме, я розумію, що воно ну, це збіжно, як говориться, знаєш, що все одно буде воно. Плани у них на сьогоднішній день йти на Херсонській області, на Запорізьку область наступають. Територія нуля. Добре, давай зараз подивимося територію нуля ще. Будуть ли там прориви? Територія ну, лінія нуля. Це в нас Луганська, Донецька. Ну, бачиш, знову ж таки, тут чітко карти показують, дві капентаклі впаде. Есть территория, которая нам подвластна, есть территория, которая им подвластна. Пока все находится в таком состоянии. То есть нет того, что кто-то там прям побеждает, а кто-то проигрывает. Там срака у всех на этом направлении. Что у них, что у нас. Двойка мечей с двух сторон. Никто не знает, что делать. Ни мы, ни они. То есть там вообще... Я не знаю. У карта повешенного ситуация в таком состоянии находится. Да, карта башни сразу падает. Угу. К сожалению. Да. Видишь, что фортуна и башня падает в запуске. Угу. Обстрел тоже будет, будет десятка мечей падает. Бьет баллистика, сразу падает боли. Блин, тут реально падает по всем, кстати. Смотри, и захит выпал, и пивни упала, и пивдень. Баллистика будет лететь. Сейчас будем открывать куда. Я просто хочу посмотреть сначала, ну, mm -hmm. что там как. Вот, смотри, карта смерти падает. мне опять-таки беспокоит середина августа больше середина августа это у нас там плюс-минус с 13 числа где-то вот там а, смотри вот по западу здесь сто процентов будет они будут целиться короче водосховище. тут прям подтверждение картами уже всеми которыми только можно поняла идет Я не знаю, просто таке на западі водосховище є, якщо чесно. Але пам'ятаю, що є, нам є. колись, є, да? Але що нам колись падало, пам'ятаю, щось типу, пов'язане з тим, що не буде в них світла в якийсь ТЕЦ попадуть, Пам'ятаю, щось таке. Угу. З тобою ми здесь дивилися, щось там. А, я вспомнила. Типа є какая-то как, как ТЕЦ е... і там, що нам падало, що допомога з Європи йде через, вот, через запад, і як-то как тець. дает э, свет и помощь всей Украине. Что-то вот такое, я помню, было, мы смотрели, да? Тут что то же самое. Я не знаю, что это за ТЭЦ и что это. Связано с электроэнергией и водосховощью. Надо в Гугле посмотреть, что это. И смотри, э, по Западной Украине может прилететь, опять-таки, вот тройка кубков падает по какому-то месту публичному, э, там, где много людей, скопление людей. Тройка кубков, публичные кейсмиссы. Це зараз більше мова за Львів, а Львівську область чи якесь інше місце? Ну, Маткер є просто западною, звісно, Україну. І мені подобається, ще залізниця за, за, за Західній Україні. Того, що карта колісниці перевернута, тут падає. Щоб вони ще не гахнули по залізниці. там. Мені взагалі чогось, ось я дивлюсь, серпень не подобається захід. Я не знаю чого. Не подобається мені. Це не перший вже раз. Я дивилася наприкінці місяця. Я дивилась, дивлюсь спочатку зараз місяця. Мені завжди показує на захід погані, ну, тобто погані карти. Я ж знаю, коли по заходу, знаєш, все нормально. Показує там, типу, ну окей, все, все більш-менш. Тут, блін, гірші карти, ніж по Сходу. Такого, я не знаю, такого не було дуже давно вже. Північ, водосховище у нас 100%, Київське. Бровари, Вижгород. еще, Секундочку, тут. Ну не знаю, эти придурки опять придурки будут бить, куда-то в роддом попадет. Здесь императрица падает с пожом кубков, с ребенком. И больница. Вот опять падает роддом, типа, и какая-то больница. что мне сказать про них. Бараны. Так, так, так. Мне не подобається. на Хмельницький, не область зараз. Ой. Все равно первоочередное у них тут мечей здесь под... военные объекты, Хмельницкая область. То есть, ты же понимаешь, куда они будут стрелять опять. Так, так. так? Наше добро. Четверка пентаклей. Это база вот эти вот все остальное. Угу. Так, а самое место покажи, пожалуйста, мне. Ну, тут тоже не очень, кстати, карты. И мне показывают, что до Хмельницкого мне показывают тут мист, мост. А что возле моста? Покажите, пожалуйста, мне... Высокое стеклянное здание. Какое-то высокое, высоченное стеклянное здание есть у них в городе. Или это отель, или это дом. Ну, наверное, отель стеклянный, потому что дома же такие не строят у нас. Самый беля мост тут находится. Какой-то мост туда здесь показывает. Сейчас, что рядом еще? Проезжая часть. Недалеко какой-то мост, а что-то еще. Вот, знаешь, типа, вот я стою, короче, в этом здании, стеклянное здание, с одной у меня стороны, я вижу какое-то типа как. Или это ТЭЦ, или телевышка, я не знаю, что это, да, вот такое вот, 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 такой вот как, знаешь, как телевышка, как ТЭЦ выглядит. Uh -huh. Куча всего непонятного для меня. Ну, я понимаю, что это типа либо ТЭЦ, либо телевышка какая-то, знаешь, такое все. Вижу дорогу снизу. И здесь показывают, почему тут дьявол, короче, выпал. С десятка пентаклей. Ну, дьявол с десятка пентаклей для меня тюрьма. Ні, окрім Крим ДРГ не бачу наступу я. Карта дьявола сразу, вона сама за себе говорить. Она буде. И, к сожалению, кстати, оккупации тоже могут быть. Карта отшельника. Вот падает. Сразу отшельник всегда за оккупацию, плюс ко всему с дьяволом, с восьмерками мечей вместе бути. Донецька область. Что за водосховище в Западной Украине есть? На Западной, точнее, вибачте. Так, Днестровске. Вот тут Кубка, вот это водосховище падает. тут Спентакли, суд падает, дьявол падает. Пытаться ну, будут попасть, обстрел падает. Западная Украина. А смотри, дело в том, что карта по мирности она говорит за, за, за постоянство. Я думаю, что там бои и так идут. И наступления на Херсонской области и так идут. Я не знаю, в новостях про это пишут или нет, но здесь вот показано. Типа, что-то уже есть, оно будет. Дальше. То есть в августе делаем вывод, что в августе Херсонская область, ну, такая. Okay.